It's an honor to be here. Для меня это большое счастье и честь быть с вами. I live in California. Я живу в Калифорнии. And I do get to travel all over the world. А меня приглашают по всему миру. But it is such an honor to be with you this morning. А сегодня для меня очень большая честь с вами быть в это прекрасное утро. So from the bottom of my heart. От глубины моего сердца. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Years ago, when I first started traveling, много лет назад, когда я начал путешествовать, I used to rip phone books in half. Я очень часто мне приходилось разрывать телефонные книги пополам. We don't use phone books anymore. У нас больше уже нет телефонных книг в Америке. So I have a ream of paper. Но у меня есть вот такая стопка в бумаге, которая для у нас для распечатки делаем. Да. A4. Yeah. That's right. Yeah. Okay. Yeah. Да, правильно. I'm going to rip it lengthwise. Я разорву его вдоль. But I need a volunteer to make sure it's real. Я хочу, чтобы это был кто-то волонтер, чтобы проверить, что это бумага настоящая, а не просто сахарная какая-то. Let's get my guy right here in the white jacket. Ну вот молодой человек, да, в белой. Не, вот он молодой человек. Hey, nice to meet you. Но он позвал этого молодого. Ты хочешь проверить? It's a double check in Jewish way. What's that? It's a double check. Double check? Yeah. Yeah. That's right. Yeah. Come up here. Yeah, yeah. Well, мы говорим по-еврейски, мы дважды проверим. Yeah. Come up here. We'll move my frying pan. All right. Yeah. Come up here on the stage. Встаньте сюда. Yeah. Come up here. Yeah. Hey. Проверь. What's your name? Как тебя зовут? Руслан. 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 Yeah. Руслан. Oh yeah. How old are you? Сколько тебе лет? 20. 20. 20 years old. Okay. Awesome. Yeah. You look a big guy. Okay. What's your name? Как тебя зовут? Jeremiah. Jeremiah. Okay. How old are you? No, I'm just. Сколько тебе лет? Я уже не буду спрашивать. I just want to make sure this is not been pre-ripped or pre-cut. It's real. Чтобы ты поверил, посмотри, попробуй. It's real? Yeah. Реально? Just, you know, look at it and stuff like that. Yeah. Yeah. I just don't want you to mess it up. That's all. Все нормально. Yeah. Проверь. But it's real. Реально? Yes. Реальное? Yes, hey, yeah. English. Is it, want to make sure it's real? Want to look at it? Не порезано нигде, чтобы это, Саша, чтобы ты, ну, проверь, yeah. По-еврейски так уже, да. Yeah, there's no words, but okay, yeah. Sure. Yeah. Букв не надо? It's real? Yeah, реально, okay. Да? Все, спасибо. You guys will give me a countdown from 10 to 0. А, вы тогда просто вам отсчитать от 10 до 0. And when you say 0, I'll rip it lengthwise. Так, например, 10, 9 и так далее. Будешь считать. Посчитаешь? Okay. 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 Так. Okay, so here we go. Итак. Yeah, итак, нам больше. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, 0. Это... Это подарок. Спасибо большое. Я give them both a big hand. Ну давайте, поаплодируем, пожалуйста. Yeah, oh yeah, you can. Oh, that's right. That's so nice. Oh my God. Тихонько, а? Можешь присесть, да? Пожалуйста, присядьте. Возьми. Yeah. You keep it. Yeah. Yeah. Возьми, да. Throw it away when I'm not looking. Да. I got a frying pan. У меня есть сковородочка. You heard about me doing this for the Guinness Book of World Records? Как вы услышали, что у меня есть рекорд, в который записан в книге Гиннесса? I did this outside of London. Я это делал в Лондоне. I broke a 9-year-old record for the tightest roll frying pan. Это было 9 лет назад, там был самый такой, ну, рекорд был. But then I took two frying pans and put them inside each other and rolled them up. Да, поэтому тогда было 9 лет назад, я одну сковородку скрутил за 30 секунд, а потом недавно две сковородки ставил вместе и завернул их в трубочку, как шурму, знаете? And that's what got my picture in the Guinness Book of World Records. А поэтому там вы в книге Гиннесса вы найдете его фотографию. The 2009 book. Ну, надо проверить, 2009 год, да. Page 12. 12 страница. Окей, шутка. But I'm going to do this in just one moment. Я это сделаю через пару минут. I'm going to share with you real quick. Но очень хочу быстро с вами вам рассказать кое-что. I won't be very long.
Я не займу много времени. The only thing between you and lunch между вами и обедом is me. Это только я. And I'm hungry. А я, честно, я голоден. But I didn't come to roll up a frying pan today. Я не приехал, чтобы показать вам, как нужно завернуть сковородку. But I came to encourage you to never give up. Я приехал, чтобы сказать, не сдавайтесь. There's a verse in the Bible. Библия говорит. It's Romans 8:28. Римлянам 8:28. I'm going to paraphrase. Я перефразирую немножко. It says, in all things God works for the good for those who love Him. А призвано, любящий его, призван по его изволению, все содействует ко благу. But he doesn't say all things are good. Но он не сказал, все хорошо. But he says, I will work those things out. Но Бог говорит, я изменю те вещи, которые даже плохие. God has a promise for you. У Бога есть обещание. No matter what happens in life, независимо от того, что происходит в жизни, he has a promise for you. У Него есть обещание для вас. He loves you. Он любит вас. He believes in you. Он верит вам. He wants the best for you. Он желает самого лучшего. So I want to tell you to never give up. Поэтому говорю вам, не сдавайтесь. But sometimes in life, но иногда в жизни, we go through tough times, мы проходим очень сложный момент, and we want to give up. Где мы хотим на самом деле сказать, руки вверх, хэнды хох. There's a story of a little boy. Есть история маленького мальчика. And this little boy, he couldn't talk. Мальчик не мог говорить вообще. He's 6 years old. Ему 6 лет. He's sitting in his desk in school. В школе он сидел за своей партой. A teacher walks in. Проходит учитель. She picks him up. Она его подняла. And she puts him in a room with other students who have special needs. И потом привела в класс с детьми, с осталыми детьми. Everybody at school was mean to that boy. В этой школе каждый имел как бы такое презрение к этому пацану. He was always by himself. Он всегда был в углу, одиночестве. He never got to play in a game. Ему как бы не было возможности поиграть в игры с детьми. He would eat his lunch by himself every day. Он каждый день кушал обед, сидя в углу, в одиночестве, далеко от всех других. All the other students would throw garbage at him. Студенты кидали в него всякий мусор непотребный. He would come home after school. После школы приходил домой. His parents were always fighting. Его родители постоянно ссорились. And they went through a really bad divorce. А потом они разошлись очень страшно и очень больно. One day he's 9 years old. Уже прошло время, ему исполнилось 9 лет. He's sitting outside of school watching these boys play a game. А сидя на школьном дворе, он увидел, как дети играли, пацаны играли в игру. They would run back and forth. Они, знаете, как стал как-то друг другу, ну как прикасались, как бы бегали туда-сюда. He never got to play in the game. He only got to watch. Он никогда не участвовал в никаких играх, только всегда наблюдал за детьми. But this one day, а в один день, 25 boys, 25 пацанов, they walked over to the 9-year-old boy sitting against the wall. Подошли к ребенку, которому 9 лет, and they asked him to play. Они говорят, хочешь поиграть? He's so happy. Он настолько возрадовался, что кто-то его пригласил за это время поиграть в игру. He jumped to his feet. Он прыгнул. He's never got to play in a game before. Он никогда в эту игру не играл с другими, только смотрел за ним. So he's playing in this game. Он начал играть. He's having so much fun. Ему настолько классно это стало, ну, радостно. And then all of a sudden, и вдруг, мгновенно, this good day became a bad day. Хороший, прекрасный день превратился в ужас. Those boys didn't want to play with the boy, they wanted to hurt him. На самом деле дети не хотели с ним играть, они хотели над ним поиздеваться. And they chase him all over the school. Они начали за ним бегать по всей школе. Well, he runs down the hall of the school looking for help. И вот бежа по коридору школы, ища куда спрятаться, ища помощи. But he doesn't see how an older boy stuck his leg out in the hall. Но он не заметил, когда постарше парень просто вытащил свою ногу в коридоре. So the little boy, he's running. А мальчишка просто бежал. He doesn't see the older boy's leg. Он не заметил, когда повыставили ногу. He hits the leg. Он споткнулся. He trips, he falls. Перевернулся. His face hits the ground. Упал лицом на пол.
And blood goes everywhere. И разбив нос, и рот, и все остальное, кровь разлилась по коридору. And all the boys start laughing at the boy on the ground bleeding. И все как один начали просто ржать над пацаном. They don't help him up. Они даже ему не позволили подняться. They don't get a teacher. Они не позвали учителя. But they laugh at him. Они просто ржали и смеялись над ним. Well, the bell rang and everybody went to school. Прозвучал звонок, и все пошли по своим классам. Except the boy. Только не этот мальчишка. He stood up crying. Он встал, плача. His shirt soaked in blood. Вся школьная форма в крови. He had to go to the hospital to get stitches in his face. Его завезли даже потом в больницу, чтобы наложить швы. But I want you to hear me today. Хочу, чтобы вы услышали. He didn't give up. Он не сдался. The very next year, на следующий год, he was able to come back to a typical classroom. Он должен был прийти в тот же самый класс или похожий класс. But only one problem. Одна проблема. The teacher didn't like him. Его учительница просто не могла терпеть, ненавидела. So one day at the end of school, в один день в конце дня, she dismissed all the students in the class. Учительница или классный руководитель попрощался со всеми учениками в классе, except for this boy. Но оставила этого мальчишку walked over to his desk, возле парты, и подойдя к нему, she pointed at the boy. Она пальцем просто втыкнула в его глаза. She said these words. Она сказала такие слова. You'll never be able to read, write, or talk. Если ты не научился, то и не научишься ни говорить, ни писать, ни читать. You'll never be able to graduate from school or university. Ты вообще как бы тупой, ты никогда не закончишь ни школу, ни институт, ни университет. You're a throwaway. Ты просто издержка общества, отбросок общества. And that hurt him. И это так ему больно было. I want to stop for just a moment. Секунду просто остановлюсь на этом. I know there's some people here today. Я знаю, что сегодня есть люди здесь. Or who are watching right now? Наверное, те, кто может быть смотрит нас в прямом эфире. Who have heard words worse than that boy's heard? Наверное, слышали, наверное, слова, которые хуже, чем слышал этот маленький мальчик. I was speaking in Scotland. Однажды у меня была возможность говорить в Шотландии. In the middle of my school assembly. Когда я среди студентов разговаривал и во время такого собрания. A boy came up on the stage. Вдруг мальчишка поднялся прямо на сцену. And he stopped me from speaking. И он остановил меня в моем послании. He said this morning at breakfast. И он говорит, сегодня утром на завтраке. He goes, my parents sat me down. Мои родители посадили меня перед ними. And said, we're getting a divorce. И сказали, мы разводимся. He goes, they pointed at me. И потом этот мальчик говорит, они пальцем ткнули меня. And they said, it's your fault. А это твоя вина. But it's not his fault. Вы знаете, это не его вина, когда родители разводятся. He was so overcome with emotion. Он настолько его переполняли эмоции. He started to fall. Он потерял сознание, я успел его схватить. And I caught him. Почти у земли я подхватил. He starts crying and yelling out from the whole school. Он начал плакать и кричать на всю школу. He goes, John. Он говорит, Джон. I don't know what I did. Я не знаю, в чем моя вина. Sometimes the people in our lives. Иногда есть люди в нашей жизни. Who are supposed to love us. Те, которые должны нас любить. Take care of us. Заботиться о нас. Can be the ones who hurt us the most. Они могут ранить больше, чем кто-либо. If that is anyone today. Если здесь есть те люди, I've come here this morning to say this to you. Которым нужна помощь, я пришел сюда, чтобы сказать. I'm sorry. Мне действительно жаль. You don't deserve that. Вы не достойны того, чтобы вас унижали. Don't ever believe a lie. Никогда не верьте лжи. When someone tells you you're not special. Когда люди говорят, вы не особенный. You're not an accident or a mistake. Но я скажу вам, вы не случай, не случайность в этом мире. But you have a purpose on this planet. У вас есть призвание в этом мире. You gotta remember how special you are. Вы очень особенные люди. Well, that boy went to a new school. Потом мальчик пошел в другую школу. Его перевели. He's 12 years old.
В 12 лет его перевели в другую школу. His mom dropped him off. Мама, оставляя его возле двери школы, сказала ему. He gets out of the car. Выйдя со школы, вернее, с машины. He grabs his bag. Он взял свой рюкзак. His mom grabbed his hand. И мама схватила его за руку. She goes, sweetie. Говорит, любимчик, дорогой. It's a new school. Это новая школа. They'll be nice to you here. Здесь они к тебе будут относиться хорошо. The mom started to cry. И маме потекли слезы по щеке. She goes, I promise. Я обещаю, что это будет другая школа и другие отношения. All morning the boy doesn't talk to anybody. Утро, и он не говорит ни с кем, абсолютно ни с кем не вступает в диалог. He goes out to lunch and he sits down. Он пошел на обед и присел за столом, который покушать. And this older girl stood up. И тут девочка, которая старше намного, как бы, на много лет, and she yelled out loud in front of the whole school. Она начала кричать в столовой на всю школу. She goes, hey! Говорит, ты! What are you doing? Ты что здесь сел? We don't want you to eat lunch with us. С нами ты кушать не будешь. She said, you're retarded, go by yourself. Говорит, ты дебил, уйди отсюда. And the whole school started laughing. И вся школа просто начала опять ржать и смеяться. But the boy didn't laugh. А мальчик не было смешно. He didn't cry. Но он не пролил слезы. He picked up his lunch. Взял свой обед. He walked through the crowd that's laughing at him. Пройдя через толпу смеющихся детей. He sits underneath the tree. Сел возле дерева. And when he's all alone. Когда в полной изоляции или же в одиночестве был. Then he cried. Тогда начал плакать. But hear me today. Услышьте меня сегодня, дорогие. He didn't give up. Он не сдался. He became a young man. Он вырос. He wanted to go to university. Он хотел пойти в университет или в колледж. But he had really bad grades. У него были очень плохие оценки. But one school took him in like on probation. Но одна школа его приняла на условиях, то есть были специальные условия, если он их выполнит. And at this university he would go to these big classes. А придя в этот университет, он увидел эту аудиторию, огромную аудиторию. He would come back to his room. И он приходил в классы, а потом приходил себе в комнату. He would sit on his bed and he would cry. Садился на свою кровать и просто плакал. He felt so dumb on the inside. Он чувствовал себя идиотом и тяжело внутри себя. He wanted to believe all the lies that people told him. Он хотел верить все то, о чем люди говорили о нем. But one last time, но последний раз he reached down and found the strength not to give up. Он внутри себя решил, что у него достаточно силы, чтобы не сдаться и не покориться тем словам, которые люди говорили. His second year at that university, во второй год этого университета he went to the top of his class. Он стал учиться лучше всех в своем потоке. He went to his third and his fourth year. Третий, четвертый год он отучился. He walked across the stage. И тогда, когда было выпускной был. And he graduated. Он прошел и получил диплом. The little boy that couldn't talk. Мальчик, который не мог говорить абсолютно. Who became a young man. Который вырос и стал мужчиной. He went on with his life. Он успел в своей жизни много сделать. And today that man. Этот молодой человек сегодня. Is me. Это я. My whole life people have made fun of me. Всю мою жизнь надо мной надсмехались, смеялись надо мной. I've had surgery in my throat. Мне сделали операцию для того, чтобы я мог говорить. I've gone through therapy to help me talk the way I talk today. Я проходил терапию или же доктора, который учил меня произносить слова и предложения. I still stutter. Я все равно еще заикаюсь. I still have problems with reading and writing. У меня сложно даже иногда читать и писать. But I can't give up. Я не мог сдаться.
And people ask me, what's been the secret to your success? Они спрашивают, а в чем секрет твоего успеха? It wasn't graduating from a university. Я вам скажу, это не выпуск с университета, это не успех. It wasn't being a book of records. Даже не в том, что попасть в книгу Генеса. It was the day I asked Jesus to come into my heart. Но это тот день, когда я пропросил Иисуса прийти в мою жизнь. That day I got up in heaven. Тогда я знал, что в этот день Бог на небе. Saw a little Jewish boy. Увидел маленького еврейского мальчика. That couldn't read, write, or talk. Который не умел ни читать, ни писать, и говорить. He loved me, accepted me. Он полюбил меня и принял меня. And the God that did that, и Бог, который сделал все то в моей жизни, is the same God that's in this room right now. Тот же Бог сегодня здесь, на этом месте. You are so special. Вы особенные люди. My daughter has heard me share my story a lot. Моя дочь, которая 19 лет, она просит меня делиться с ее историей очень часто. С моей историей очень часто. When she was 5 years old, когда ей было 5 лет, I took her back to the school I grew up at. Мы поехали в ту школу, где я рос. I wanted to see what happened in my life. Я хотел, чтобы она увидела эту школу своими глазами. My daughter's name is Jaden. Мою дочь зовут Джейден. I said, Jaden, this is the classroom when the teacher told me the mean things. Я повел в класс, и там, где я учился, говорю, Джейден, вот это класс, где моя учительница сказала, что я никто. I said, this is where the boys tripped me and I was bleeding. А вот здесь мне подставили подножку, и здесь я разбил свое лицо. And I showed the scar on my chin again. И я сразу, вот видишь, это разбитое, вот здесь осталось шрам на подбородке. От того дня. Then I took her to the tree outside the school. А потом я привел к тому дереву, там, где мы ходили. I said, this is where Daddy ate lunch by himself every day. И я сказал, вот здесь твой папа кушал обед каждый день сам. We're walking back to the car. Мы шли обратно к моей машине. And as I'm walking, и когда я подходил к машине, my hand goes back. Моя рука как бы отошла чуть назад. And I feel something. И я почувствовал. It's my little girl. Моя дочь. She grabbed my hand. Она схватила меня за руку. She stopped me from walking. И она остановила меня, чтобы я дальше не шел. And she looked at me. Посмотрела. She goes, Daddy. Папа. I said, yeah, Jaden. Я говорю, да, Джейден. She goes, I'm sorry that happened to you. Она говорит, мне так жалко, что это с тобой получилось. I said, it's okay. Я сказал, ну ничего, нормально. And I picked her up. Я поднял ее к себе. She на руке. She gave me a hug. Она меня обняла очень сильно. She said, Daddy. Она говорит, папа. I said, yeah, baby girl. Я говорю, да, милая. She whispered in my ear. Она прошептала мне на ушко. I would have eaten lunch with you. Я бы покушала с тобой. It touched my heart. Оно прикоснулось мое сердце. My daughter. Моя дочь. She didn't just say that to her dad. Она говорила это не просто своему папе. But she said it to the 9-year-old boy. Она говорила тому мальчику, которому было 9 лет. Who sat underneath that tree every day at school? Который сидел возле того деревья, которое там вы видите, каждый день в школе. Today I want you to know. Сегодня хочу, чтобы вы услышали. The only thing God wants to do. Все, что Бог хочет сделать. Is just eat lunch with you. Провести это время с тобой, скушать этот обед с тобой. You are so special. Особенные люди. I'm going to roll this up in just one moment. Я через минуту заверну эту сковородку в дудочку. But I like to say a prayer. Но я хотел бы, чтобы помолиться за вас. Would you bow your heads and close your eyes? Можете ли вы просто закрыть ваши глаза и опустить голову? Father, I pray. Отец, я прошу. That you would touch my friends today. В молитве прошу, чтобы ты прикоснулся к моим друзьям. For those who feel tired. Те, кто устали. Who feels overwhelmed, те, которые чувствуют, что уже не могут выдержать дальше. Feel like giving up, может чувствовать, что лучше сдаться. Would you give them strength right now? Ты дай им силу сейчас. And with your heads bowed, your eyes closed, и с вашими опущенными головами, глазами закрытыми. My question to you today, мой вопрос сегодня будет к вам. 2000 years ago, о том, что произошло 2000 лет назад. Jesus was on a cross. Иешуа был на том кресте. But nails didn't hold him on a cross. Но вы знаете, что не гвозди держали его на том кресте. Love. Okay. Love held him on that cross. Но его держала любовь на том кресте.
And he could have came off the cross anytime he wanted to. Конечно, он мог сойти с креста в любое мгновение этого времени. He's God. Ведь он Бог. He saw my face. Он также видел меня, мое лицо. He saw your face. Видел также и ваше. And that's why he did that that day. И в тот день он именно это и делал, висел как любовь на кресте. My question to you today is this. Сегодня вопрос такой. If you would die, если ты отойдешь в вечность, то есть умрешь. John, I don't know where I would go. И вы скажете, слушай, не знаю, куда я попаду. But I want this Jesus we sung about today. А возможно, об том Иисусе, том Иешуа, о котором мы говорили сегодня. I want this Jesus that changed your life to change mine. Я бы хотел, чтобы он изменил мою жизнь, как он изменил твою жизнь. You're saying, John, I want to ask Jesus to come into my heart. Я бы пригласил Иешуа в свое сердце. If that's you today, если вы тот человек, который нуждается в нем, with every head bowed, every eye closed, все опустившие головы, you say, John, include me in your prayer. Вы скажете, пожалуйста, Джон, как бы примкни меня к своей молитве. When I count to three, я посчитаю до трех. I want you to put your hand up in there and put it back down. В этот момент просто поднимите руки и можете опустить потом. Хорошо? I would like to ask Jesus to come into my heart. Это означает, что я хочу пригласить Иешуа Иисуса в мое сердце. Maybe it's your first time doing this. Возможно, это будет ваше первое призыв Господа в свою жизнь. Maybe it's a rededication. А возможно, это перепосвящение своей жизни еще раз. Whatever the case may be today. Независимо от ситуации, в которой вот сегодня существует. Jesus loves you so much. Бог Иешуа любит вас в любом состоянии. So if that's you, when I count to three, would you put your hand up? Если это вы, на мой счет три. Поднимите ли свою руку, чтобы я просто за вас помолился? И потом можете сразу опустить. One, раз, two, два, три. Амин. You put your hands back down. Можете вниз спустить ваши руки. For those who raise your hand to ask Jesus in your heart. Если вы поднимали свои руки. I'm going to have you say a prayer and have them repeat after you. Да, я хотел бы, чтобы помолились. Да, вот эта молитва. Давайте мы скажем простые слова. Абба. Бог на небе, любящий, знающий, всемогущий. Ты послал своего Сына как жертву за грех всего мира, включая меня. Приди, Иисус, Иешуа, в мою жизнь. Я хочу быть другим. Я хочу, чтобы моя жизнь чего-то значила, чтобы знать точно, быть уверен в том, что я спасен. Я приглашаю тебя в мою жизнь. Прошу тебя, измени. Измени меня и обстоятельства. Я провозглашаю тебя Господом и Спасителем. Иешуа из Назарета. Ты мой царь и мой спаситель. Спасибо. Амин. Амин. I just want to say one quick thing before I... Последнее, хочу сказать. I read an article in a magazine. Я читал в журнале просто колонку. And there was a lady who took her boy to school. Там женщина, которая привела своего сына в школу. The principal and the teacher pulled the mom out into the hall. Pulled the mom out into the hall. Yeah. Зауч школы просто пригласила, вызвала их с коридора. Yeah, and they said, we've tried everything for your boy. А ее позвали, маму позвали в коридор и сказали, мы пытались сделать все возможное для вашего сына. But there's no hope. Но надежды ноль. The mom was so sad. А маме это так было больно и просто разрушительно. In the article of this magazine. А в этом журнале, вот эта колонка, которая, статья, будем говорить так. So the mom went on to the train to go to work. А мама должна была вот идти на работу. And standing on the train with all these people. И будучи на этом поезде со с другими, или там электричкой, с этими, с другими людьми. She says out loud in front of everybody. Она просто кричала перед всеми людьми. There has to be hope for my little boy.
Она начала кричать: должна быть надежда для моего маленького мальчика. I looked to the bottom of the article, at the bottom of the page. И я посмотрел, как бы, к концу этой статьи, вот на, да, надпись. And I saw it was my mom who wrote it. Я увидел, кто написал ее. Моя мама писала об этом. I would not be here today if it wasn't for her. Я хочу сказать, что я бы не был бы сегодня здесь, если бы это была не она. She took me to doctors. Она меня взяла к доктору. She took me to therapists. Она меня возила к терапевту, или как бы те, кто занимался со мной. When everybody was negative. Когда все были абсолютно негативно и унижали меня. She was positive. Она была позитивным тем якорем, который меня тянул вверх. And I say that for one reason this morning. Я говорю это по одной причине только. If there's anybody here today, если здесь есть кто-либо, and you have someone in your life, и вы имеете в своей жизни кого-то, личность какую-то, that has problems with their speech, возможно, у этого ребенка есть проблема, как говорить, that has problems with reading or writing, проблема писать, читать, that has autism, может, у него такой аутизм. I want you to hear me today. Я хочу вам сказать. If God can use me, He can use your kids. Если Бог может и смог использовать меня, Он может ваших детей использовать тоже. Don't ever, ever give up. Никогда, никогда не сдавайся. It's been such an honor to be with you today. А с вами было прекрасно провести сегодня шаббат. My daughter comes up and gives me a countdown from 10 when I do this. Когда я буду делать это, когда я делаю это, моя дочка делает отсчет. She's not here. Ее сегодня нет здесь. Put my girl right here. А ты сможешь? You don't want to come? You don't попробуй отсчитать. Yeah, it's okay, sweet. Ничего. Here, come. Давай. Up here. I'm gonna talk to her for a second. Да. Yeah, come right here, sweet. Поговори. Хочу с тобой поговорить. I just want to make sure it's real. Хочу, чтобы ты проверил, настоящая сковородка. Yeah. Да. Да. Okay, great. There's a reason why I had you come up here. Есть причина, почему я хочу, чтобы ты была здесь. I saw you when I was speaking. I saw her when I was speaking. Я видел, заметил тебя, когда я говорил. You touched my heart. Ты меня коснулась. То есть твой вид тронула меня. You are so special. Ты особенная. And you're strong. Ты очень сильная. And you're powerful. Очень могущественная. Don't ever forget that, okay? Не забудь это. I'm so proud of you. Мне честно, мне нравится, что ты такая. Okay, so give me a countdown from 10. От 10 сможешь? 10, 9. Okay. Okay, давай. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. А теперь это будет твоим подарком. Спасибо. It's been such an honor to be with you today. Действительно, очень классно было провести Суккот вместе с вами. Thank you so much for your time. Спасибо большое. Remember, you're special. Помните, что вы особенные. Don't ever give up. Никогда не сдавайтесь. I didn't grow up with a lot of friends. У меня, когда я рос, у меня не было друзей. I feel like I have friends this morning. А сегодня я чувствую, что я получил еще немножко друзей. Шаббат шалом. Шаббат шалом.